бедного Мишку утешала девчушка в извечной избе. «Не плачь, не плачь, сама не доедала, пол сухаря оставила тебе». Снаряды прилетали и взрывались. Смешалась с кровью черная земля. Была семья, был дом, теперь остались совсем одни на свете ты и я. А за деревней рощица дымилась, поражена чудовищным огнем, и смерть вокруг летала злой птицы. Бедой нежданной приходила в дом. «Ты слышишь, Миш, я сильная, не плачу! Мне дадут на фронте автомат. Я отомщу за то, что слезы прячу, за то, что наши сосенки горят». Но в тишине свистели пули звонко. Зловещный отблеск полыхнул в окне. И выбежала из дому девчонка. «Ой, Мишка, Мишка, как же страшно мне!» Молчание, ни голоса не слышно. Победу нынче празднует страна. А сколько их, девчонок и мальчишек, осиротила подлая война.